все верно. На клавишах здесь учат всех играть, в тетрадках ноты рисовать. Пока у Сольфеджио и Хо заводят с нами разговор, тот счастлив будет не везуч, кто выучил скрипичный и басовый ключ. Спасибо вам за то, что умело стали руки и стали музыку и звуки, и стал послушный инструмент. Искренне огромное спасибо говорим всем учителям. Будьте молодыми и счастливыми. Мира, долгих лет, здоровья вам! Пускай другое поколение, без равнодушия и лени, к вам врывается всегда. Среди своих хлопот и будем, мы никогда вас не забудем. Прощайте, наши друзья!